Эминем пишет рэп, просто склепавшись от звука, сука. Тупо нету слов на русском, пиздец. Охуеть, он клон, вонючий гондон, ебучий лох, тупой задрот хиповый. Торгует спагетти из-под маминой юбки. Набирает миллиарды просмотров прямо на ютубе. Закрылся, что под героином много лет не был в отрубе. Говна атлет, отрубя пупок, наторвет, мучится ломки, переполняют его, давно не кипела ложка. Он идет в магазин, но там нету даже немножко. Плавает в бассейне под старые треки, тихо дрочит, пускает медузы в трусики. Там дотопел не полусыться, много эминемов вратится. Стены маршируют по границам из мочи, из пердежа, из задроченного пиздежа. Героинового ташка, они пиздуют только так. Пидоры, дауны маршируют, головастики. Блондинов перекрашены, в хуях татуи, в памперсах. Чики-наггетсы приписанные, обратной дороги нема, но вперед и взад. Они застряли в пробке, встряли четко, то один, то другой станички сыпанут один за одним. А крепостен хоть ложись в склеп, а на это и сам невольно подрочишь. Как слимы шейди тонут, сливаются со стонами. Они из точки, чтобы на них подрочили другие. Пиздец, долбоебы, думают, что их головы золотые. Двойники, кучмы, пидоры, устрицы, гомункулы по дорожке кричат, как рожают. Думают, что в жизни ни хера не потеряют. А что им терять, они ебанаты. Фанаты, иглы, дегенераты, пёснутые. Их найдут всерьез через 300 лет, не опознают. Вот они надо кому-то, гомики. Сели на трактор, застряли по дороге, встряли в грязь, поджидала опасность. Тонут в дерьме динозавров в темном лесу. Нет в них сути, лишь голые груди, надутые губки вопрошающих чечиков. Бровки нахмуренные в белом воске. Уябище, недоноски, плоские соски. Верещу рябы, близки петаром без балды. Почаще будут гореть, как сырки в печке вечно. Да, я вижу, как пылает теперь весь этот вечный костер. Фанаты Эминема тонут, как в речке, попали в динозавров дерьмо. С ними смотрим, но со своим новым альбомом Карата 2. Он у них шофер и остается пока у руля. Выдает команды песню, что кричит: спасайте меня, сучки. Но они не торопятся, так как он на Эминема слабо смахивает. Но они сильно смахивают на своего вожаку сопли и блестяшки. Тонут же ебанашки, а он не придет на помощь. Будет над ними ржать, а не им помогать. Вот и все, только ясно одно: Эминем тёлка, ему не жалко своих клонов, нету толку. Он купается в кирде, а они тонут. Он на них не экономит, просто платит и гонит.